94% территории Кыргызстана занимают горы. Такое географическое расположение делает нашу страну одной из самых уязвимых к изменениям климата в Центральноазиатском регионе. Таяние ледников, учащение селей и многие другие факторы требуют внедрения новых технологий и привлечения международного финансирования. Все, что мы сейчас видим, это вот оползни, сели, интенсивное таяние ледников, прорывы горных озер или внедрение вот этой системы раннего оповещения, они все требуют вот именно внедрения новых технологий и привлечения международного финансирования. Мы считаем, что как раз вот Центр климатического финансирования мог бы стать вот таким механизмом для решения проблем жителей горных территорий. Наличие денежных средств – один из важных шагов в применении адаптационных мер. Для этого Центр климатического финансирования усиливает свою деятельность. Таким образом, он открывает новые возможности доступа к международным фондам, включая Зеленый климатический фонд и климатические инвестиционные фонды. У Центра есть миссия, чтобы у них были отношения со всеми организациями в климате, которые по всему миру, международные. То есть обязательно со всеми организациями нужно налаживать связи, чтобы они понимали, какие надобности у Кыргызстана, а в будущем, может быть, даже региональные. В организованной климатическим центром конференции принял участие председатель Кабинета министров Адылбек Касымалиев. Глава Кабмина отметил важность климатической устойчивости для экономического будущего страны. Центр климатического финансирования совместно с партнерами по развитию и отечественными финансовыми институтами необходимо проработать вопрос развития независимой оценки и верификации климатических и зеленых инициатив, а также реализовать меры, направленные на повышение потенциала частного сектора и отечественных финансовых институтов в сфере климатического финансирования. Данное мероприятие собрало руководителей государственных органов, представителей Евразийского банка реконструкции и развития, Азиатского банка развития, международных экспертов в области климатического финансирования, а также глав фондов развития и коммерческих банков. В своей речи директор постоянного представительства АБР Женву сказал, что совместными усилиями можно ускорить привлечение инвестиций и заложить прочную основу для построения устойчивого будущего. В 2023 году АБР вместе с правительством Кыргызстана разработал стратегию сотрудничества, где основной упор и фокусы были направлены на вопросы последствий от изменения климата. На основе этой стратегии мы подготовили портфель проектов инфраструктурного характера в Кыргызской республике. Также значимым моментом мероприятия стало подписание меморандума о взаимопонимании между Центром климатического финансирования и рядом коммерческих банков и фондов развития. Это соглашение откроет путь для совместной подготовки и финансирования новых климатических проектов. После подписания ЦКФ будут оказаны консультационные услуги на безвозмездной основе для институтов. После этих услуг коммерческие банки могут обращаться сами напрямую в ЗКФ для привлечения грантовых средств, либо льготных кредитов. Центр климатического финансирования заложил основу для данных действий. Он разработал портфель из 21 концепции климатических проектов. Общая сумма превышает $100 миллионов США. Они охватывают такие сектора, как энергетика, сельское хозяйство, водные ресурсы и твердые бытовые отходы. Аймерим Назарова, Джашилак Исаков, ЛТР Бишкек.